Я специально не мыла полы 3 дня, чтобы протестить эту имбу. Ко мне приехал самый мощный вертикальный беспроводной пылесос. Боже, как я рада. В комплекте 2 фильтра и 3 насадки для пола, мебели и щели. Просто посмотрите, как он легко втянул даже крупные кусочки еды и волосы. Аккумулятор у него съемный, очень удобно, чтобы заряжать. А этот дизайн, просто посмотрите на эти детали. Нижняя часть пылесоса очень маневренная. И у него до 50 минут работы на одном заряде. А самое классное, это LED-подсветка на щетке. Помогает видеть весь мусор под шкафами и диваном. В общем, меня очень порадовал этот пылесос. Артикул оставляю в описании.